Девчонки, всем привет! Девчонки и мальчишки, всем привет! Сегодня у нас 4 апреля, на улице идет дождь, погода пакостная, вообще кошмар. А мне в эту неделю ходить пешком домой, ну ничего, иду. Сейчас переключу вам, вот посмотрите на погоду, вообще холод, ветер, дождь. Страсть. То снег ненормальный, то дождь теперь. Ну, дождь у нас, как всегда, у нас, если дождь зарядит, то это уже надолго. У нас без дождей не бывает. У нас постоянные дожди. Вот тут вот тоже магнолия. Тоже все побило снегом, морозом, вся почернела, бедная. Ну, что делать? А я еще такая деловая, не взяла зонтик с собой. Еще утром думала, надо взять зонт. Знала прекрасно, что будет такая погода. Нет. Чего-то меня, не знаю, рука не потянулась до зонта. Теперь иду вот так. Ну ладно, хоть капюшон на куртке есть, то хорошо. Ну. Ой. А эту неделю вот такая, всю неделю будет у нас такая погода. Вообще капец какой-то просто. Ну и чё, встал? Ну, блин, козел. Давай, пошел отсюда. Чёрт, я, короче, пройду. Он здесь стоит. И главное, никого ж нету по дороге, чтоб меня захватили. По такой погоде, чтоб мне не идти. О, ну ладно, буду гулять эту неделю. Покажу вам улицу, по которой я иду. Мы, наверное, с вами тут уже ходили и не раз. Я даже не помню. О, ветер такой, аж телефон с руки выбивает. Представляете? Я с руки снимаю, поэтому, может, еще и трясется. Ой. А что-то шла, думаю, дай-ка телефон в руки возьму. И потому что эту неделю буду так допоздна работать. Завтра я работаю с 6 утра до 3:30. Потом мне в 6 часов на массаж. Ну вот. И когда домой явлюсь, я, наверное, не знаю, позже. Сегодня, думаю, если Витька ничего не сварил, кушать сейчас достану. У меня там еще куриные желудки есть, я тот раз покупала. И куриная печень. Сейчас достану, разморожу и сделаю с гречкой. Я что-то так подумала. Гречку отварить и с гречкой сделать. Там у меня еще рис есть. Ну, Мартина поест, если еще сегодня не поела. Голубцы, наверное, уже съели. Сколько можно? Суббота. Нет, когда я делала? В воскресенье? Нет, в субботу я делала. Суббота, воскресенье. Сегодня, ну, наверное, доели. Так что посмотрю, сейчас приду. Пацанята идут. Здесь молодежь такая, вот будет в упор идти, и чтоб ты им дала место, чтоб они прошли. Что за какие-то дети сейчас? Я не знаю. Это у нас только здесь или это везде сейчас так? Тут вот смотрите, какие нарциссики красивые. Стоят им. Хоть бы что. Вот такие цветы, они долго стоят. Смотрите, красота какая. Вообще мне так нравится. Нарциссы вообще обалденные. Если вот они короткие, а у мои длинные, они такие высокие. И сам цвет у них такой большой. Вот они падают, постоянно ломаются. Сейчас там будем проходить возле одного места, возле одного дома. У них всегда так красиво. Всегда много-много цветов на земле растут. Ну, они там с раннего-раннего, еще только февраль, наверное, не кончается. Они начинают там все делать, что-то ставить, убирать. Мы же не такие. Мы ленивые. Ну, это еще, наверное, от того, что, знаете, вот у них сразу здесь главная дорога.
И как бы, ну, хочется, чтобы красота была. Вот есть другой сорт магнолии. Вот он вот там растет. И не знаю, поближе покажу или нет. Вот этот сорт магнолии, его вообще ничего не берет. Ни мороз, ничего. Он называется тюльпан магнолии. Как бы вот так. А моя обыкновенная. А это как тюльпан магнолия, что ли. И вот моя, если уже вся от мороза побьется, то это нет. И она и распускается немножко позже. Сейчас я вам ее вот так вот приближу. Знаю. Она как-то вот. Вот такая. Еще пойдет, интересно. Видите, у нее совсем другие цветы, чем мои. Вот. Но ее не побила особо. Есть кое-где, конечно, но не так, как моя. Моя вообще, блин, убитая. Мне так жалко. Ну, с магнолией происходит каждый год такая песня. Поэтому я тут уже ничему не удивляюсь. Просто единственное, что у нас пошел вот этот году снег, что мы вообще не ожидали. Вот. Ну, ладно. Ой. Мне еще пятилепать до дома. Еще, наверное, 2 километра. Но я вас только долго не буду задерживать. Сейчас я вам вот тут вот покажу цветочки. Вот. У них всегда так красиво. Вот такие вот красивущие цветочки у них всегда растут. Здесь мне обалденно так нравится. Вот. Хозяева, те, которые тут вот нарциссики, они такие маленькие. Гости красивые, смотрите. Маленькие. Тюльпаны уже. Все вот так вот зацвело уже. Вообще тут уже попортились. Там вот сколько много цветов у них. Ну, всегда у них много. Уже дерево по яйца понавешали. Тут впору елку доставать. Они яйца вешают. Когда у нас снег выпал, я говорю, девчата, доставайте елки. Вот скоро тюльпаны распустятся. Смотрите, столько бутонов набрала. Где они тут? У меня вот они. Обалденные. Вот. Ой. Ну, конечно, погода делает свое дело. Не очень хорошие. Вот. Видите, автобус пошел. Пошел совершенно пустой. Пошел уже на свою стоянку. Ой, господи. У нас на автобусах не проедешь. Поэтому они, во-первых, ходят как попало 1 раз в час. Но сейчас вот начнутся детские каникулы в апреле. Вот. И тогда автобусы вообще не будут ходить. Только надо будет такси вызывать. Если кому куда надо. Вот у нас есть такси, бус. Ну, автобус такой, да, как такси. Как маршрутка вот такая, типа. Вызываешь ее, она приезжает. Ну, платишь точно так же, как за автобус. Но стоит ли мне от дома проехать, вызвать эту таксишку и приехать на вокзал? Конечно, нет. Я, конечно же, пройдусь пешком, если мне надо. Но мне эту неделю Витя возит, и поэтому он меня отвезет утром. А после обеда я уже телепаю. Телеп. Домой. Пешим ходом. Так что, девочки, вот такая вот у нас погода. Смотрите, небо вообще черное. Черное просто. Сейчас еще как долбанет совсем в дуре. Я пока на работе была, очень был сильный дождь. Ну, что сделать? Ничего не сделаешь. Такая погода. Ой, бедный дядька. У него там корзина сзади, а в корзине, по-моему, этот, который газеты раздает, едет. Вот. Сейчас покажу вам. Или нет. Нет, другой, это какой-то еще другой. Здесь вот скоростная у нас дорога. Вон. Не, он детей везет. Скоростная. Как автобан. Вон она вот туда идет. Это я на мосту иду. Я вообще ужасно боюсь ходить через мост. Или по мосту. Ужасно боюсь. Ну, что сделать? Надо идти. Я вниз тогда не смотрю. И вот
голову задеру кверху и чешу себе напропалую. Домой. Домой. Ну, домой надо идти, да? Хорошо, у меня ключи есть от дома. Сейчас приду, мои собаки будут довольны. Наконец-то мамка домой вернулась. Ой. Девчата, а что хочу сказать про пылесос. Витька мой до сих пор еще ничего не знает. Я так как хочу вообще. Он у меня сегодня в 10 утра должен был пылесосить, но я его поставила на 5 вечера. Я не знаю, видел он его, не видел он его. Ну, если бы видел, он бы мне позвонил и спросил. А так, если не позвонил, значит не видел. Ну, потому что он не выезжал сегодня. Выйди сейчас в 5 часов вечера, пропылесосить мне тут и все. Я его поставила на каждый день, потому что, знаете, кошки и собаки столько полный вот этот вот штука собирается волос кошачьих и собачьих. Просто море. Знаете, зато идешь вот голыми ногами, например, и да вот чувствуется, что, ну, чистый пол, да. Можно только слегка протереть его, если надо вдруг. Вот и все. Так что мне нравится. Кому не нравится, многие пишут, там мне кто-то писали: ой, да пылесос, да дерьмо, типа полное. Зря только деньги на ветер туда-сюда. Ну, знаете, каждому свое. У меня есть и не дерьмовый пылесос. В свое время я за него вообще отдавала бешеные деньги. Это было, не знаю, еще 97-й год, наверное. И в то время мой пылесос, который у меня до сих пор работает, вот просто до сих пор, он стоил 2000 марок. А в то время это было очень много. Я иду, а у меня пар со рта идет. Вы не поверите, какой холод на улице. Моя рука прямо окоченела. Вот. О, смотрю, вот здесь вот, новый забор поставили. Или они новый отремонтировали, походу. Вот здесь вот тогда сломался от ветра забор. Или новые пролеты поставили, что ли? Или они его отремонтировали? И отремонтировали. Ага, отремонтировали. По новой все сделали, по-другому немножко сделали. Ага. Ну, тоже неплохо. Вот. Ну, в общем, так и дойдем со мной до дома. Мне вот осталось немножко, вот там у нас уже магазины. И мне свернуть один раз направо. Чуть-чуть еще пройти. И все. И я дома. В принципе, иногда погулять хорошо на улице, пройтись. Ну, не в такую, конечно, погоду. Ну, что сделать? Надо погулять. Ой, сейчас приду, заварю чаек. Попью чаек. Что-то прям, не знаю, подмерзла я уже. Мне так ноги замерзли. Ну, ладно. Сейчас приду, посмотрю, если ничего не варили, что-нибудь сварю. Ну вот, гречку сделаю с подливой. А если что-то готово есть, то варить не буду. Сяду и буду вязать. Так что я дальше вяжу еще свой плед. Пока я вяжу плед, потом еще, знаете, у меня настроение есть пока на плед, поэтому я его пока вяжу. Вот. Пока я никакую больше кофту даже не продолжала вязать, что мне прям так вот дергает. Рука замерзла. Ну вот. Может, кофточку повяжу. В общем, не знаю, сейчас на что настроение у меня будет. Мне хочется плед довязать, потому что что-то никак я даже до середины не дойду. Вяжу, и он никак до середины не доходит. Уже вроде так и много провязала, но все равно. Ой. Ладно, девчата, мне прям рука отваливается. Давайте я уже дома подключусь, потому что прям я уже все, замерзли руки сильно. Ой, девчонки, я дома, пришла уже домой. Посмотрела, нет, мне оставили еще покушать, я поела.
Ну и все, теперь мне надо что-нибудь сварить, потому что Витя придет в 10 часов домой. Я что-то смотрю, что-нибудь он делал или нет. Может, как всегда, себе яйца нажарили с Мартиной и все. Что-то я поела, и я так устала. Сейчас я хочу попить чаек, знаете. И у меня Витя мне купил баклаву. Или пахлаву по-русски, как сказать, я вам покажу. В этот раз он купил другие. Вот такие. Ой, они обалденно вкусные. Видите, вот такая большая, крупная. Ой, немножко поменьше видео сделать, что ли. Вот так вот немножко удалить. Обалденно вкусно. Я сейчас возьму вот так, наверное. Ломается. Сладкая, но очень-очень вкусная. Я очень люблю, и он знает, и поэтому он часто мне, ну прям часто-часто нет, но частенько покупает. И вот в этот раз он был в турецком магазине, взял мяско, я показывала, и взял для меня вот такую пахлаву. Очень вкусная. С фисташками, со всеми тут делами. Сейчас я себе нагрею чаек. Я прям удержаться не могу. Не попью. Конечно, это все калорий-бомба, но что сделать? Все, что не полезное, то всегда обычно вкусное. Так что там я уже достала эти желудочки. Сейчас я вам покажу. Вот я их тут распечатала. Желудочки и печень куриная. Я это дело сейчас, наверное, прям вот водой залью. И она тогда быстро. Прям такие красивые, чистые вообще. Чистые. Вот здесь вот. Здесь полкило. Я не знаю, может, мне и полкило хватит только этого. И здесь у меня еще, знаете, осталась капуста. Здесь я тут и вот эти листья сниму верхние. Я хочу ее мелко порезать и сделать, знаете, такой вот заливной пирог капустный. Яйца отварю тоже туда и все перемешаю и залью тестом и сделаю такой пирог. Ну, почему бы нет? Ну, не выкидывать же теперь капусту. Тут еще столько много капусты осталось. Просто в голубцы мне это уже было много. Ну вот, сейчас вот я лишние листья повыкидываю. Ну, вот эти вот верхние поснимаю, все. И все. В общем, сегодня опять занимаюсь готовкой. Не успела с работы прийти, надо готовить. Время у нас без 25. Ну, что сделать? Я сейчас быстро все приготовлю. Нет, я сначала попью чай. Сделаю тесто, нарежу капусту, пока у меня здесь вот это все подрастает. Подлив мне так уж не так уж срочно надо делать. Ну, я сделаю в маленьком казане сделаю. И знаете, я прям перемешаю, наверное, гречку с этим всем. Потому что отдельно подлив, отдельно гречку, это что-то прям вообще, я не знаю. Гречку сварю в термомиксе. Пока она будет вариться там, здесь будет уже готов подлив на плите. Ну и все это дело, все перемешается, да и все. Так что вот такие вот у меня планы. Все, девочки, купила я себе билет на целый месяц. Целый месяц меня отправили опять туда, потому что там, где моя старая работа была, там... Сейчас, секунду. Я сейчас еще по ходу себе пока чаечек соображу. Там, где моя старая работа была, там, как вам сказать, в связи с вот этим происшествием, то, что сейчас вот происходит, вот логистика, все, и перебой с металлом. И поэтому не сильно много работы, потому что там же мы все с металлом делали, да? Вот, а так как перебой, то приходится теперь ждать. Вот. Многих там уже тоже поубирают, посокращают. Вот. Я иду чай набираю всегда с этого, знаете, с моего фильтра. У меня же там кипяток идет тоже. Вот. И сейчас я сюда так чаечек наберу. Кипяточек. Вот так оно у меня пиликает. Сейчас заварится мой чаек.
Ой, я что-то прям устала опять, как не знаю где. Не знаю кто. В общем. В чай сахар тогда ложить не буду, потому что баклава моя такая сладкая, через сладкая. Вот. Что я хотела там? Ну я же сказала, да, так как перепоя с металлом, и поэтому пока работа вот такая вот. Буду работать там, перебирать вещи. Ой, они так обрадовались сегодня, когда я пришла. Ой, хорошо, что ты обратно пришла, и все такое, все такое. Думаю, ну возьмите меня тогда навсегда работать, ну. А то хорошо, что пришла, ой, хорошо, что ты пришла. Как суть до дела коснись, вот чтобы, знаете, у нас получить работу постоянную очень трудно. Очень трудно. Ну, может, везде так, не знаю. Вот. Поэтому посмотрим. Ну, в общем, на месяц купила проездную карту. 106 евро вывалила сегодня, прикиньте. 106 евро. Да. Это очень дорого. Витя смотрел, сказал, что немножко дизель отпустился. Ну, он у нас стоил дизель, ну, солярка. Всегда стоил у нас дешевле, чем бензин. Ну вот, с очередными событиями, значит, солярка у нас подскочила. Мало того, что мы платим на машину, которые ездят на солярке, мы платим очень-очень большой налог годовой. Помимо страховки, еще годовой налог на машину. Вот, помимо еще дорожных, да. Вот, очень большой налог. Вот. А тут еще и солярка дорогая. Блин, я говорю, не знаю, как будем жить и вообще куда ездить. Ездить вообще практически не уже... Мы и так редко куда ездили, девчата. А так сейчас вообще, я не знаю. Ну, короче, вчера он говорит... Вчера бензин, говорит, ну, как солярка поменьше стала. 1,97, что ли, было вчера. Это сроду такого у нас не было, верите? А вот эти дни 2,50. Еще там сколько-то, да? Блин, я не знаю. Это что-то с чем-то. Ну, знаете, космические цены, космические. Но хотя, вот смотрите, как они могут поднимать солярку. Ведь вся вот эта вот логистика, все зависит от солярки. Все, на всем едут только на солярке. Автобусы, большие машины, вот эти фуры, трактора, чтобы вот эти наши баура-фермеры поля пашут, знаете, у них все, ну они ж не на воздухе едут, правильно? Блин, я не знаю, и вот как они дальше будут, они и так у нас уже бастовали. В Кёльне была забастовка, что они все выехали, там забастовка такая была насчет дизеля, ну, насчет солярки, вообще страшно. Что будет дальше, никто не знает. Ну, в общем, посмотрим, что будет дальше. Короче, Витька говорит, если такая погода будет, мне придется на машине ездить и придется машину заправлять. Я говорю, ну так придется заправлять. Неужели ж ты поедешь на велосипеде в такую погоду, где ветер в харю, а я там педали кручу. Вот. И ветер еще, и ветер, и дождь, и все на свете. Так что вот. Не знаю. Ну, короче, я билет купила, а теперь... Ну, мне целый месяц туда. Хорошо, когда знаешь, что тебе целый месяц туда, и не надо вот это вот покупать. Если я покупала на неделю билет, либо вот на 2 дня, то, знаете, мне выходило намного-намного дороже. Намного. На неделю стоит у нас 30... Что-то там 30 с лишним. А вот 4 недели, прикиньте. 30 и 30, уже 60. И там 120. И вот так, да? А так 106. Это уже я экономлю сколько-то там, 15-16, не знаю сколько. Вот. А если я беру вот такой билет, что на 2 дня туда-обратно, на 2 дня, да, то это еще дороже. На 2 дня по 13
13,50 на 2 дня. Вот прикиньте, а мне 5 дней в неделю надо кататься. И вообще, в общем, тихий ужас. Ну, в общем, я решила сегодня, думаю, если уж мне целый месяц она сказала, что я буду там, то я уже сразу купила. Как раз деньги мне пришли, я купила сразу билет и все. Я думаю, голову не морочит, да? Вот. Вот сейчас пожалею, вот эти 3 копейки, потом еще дороже придется. Как говорится, скупой платит дважды. Так и у меня получится. В общем, девочки, ладно, буду пить я чаек. Сейчас включу каких-нибудь там на ютубе чего-нибудь посмотрю. Девчата, может, что, кто вышел, кто чего выложил видео, посмотрю. А потом я, когда что-нибудь буду готовить, я обязательно вам подключусь. И мы вместе с вами либо вместе приготовим, либо уже будем вместе кушать. Так что, девочки мои, до следующего включения. Тут вот у меня лежит вязание. Вот мой плед. Я его вяжу, потихоньку вяжу. Вот такой вот он у меня. У меня уже хороший получается, знаете, такой вот размером, довольно-таки объемный. Но, как бы сказать, я вот так хочу сказать, что ширина и высота. Еще высоту в половину не дошло этой ширины, да? А вот ширина, как я сказала, 1,20 м, по-моему, у меня в ширину. Ну и высоту буду вязать настолько, насколько не так хватит. Сильно длинный я вязать не хочу. Мне главное, чтобы, знаете, я могла на диване лечь или там, видите, и укрыться. И все. Ну, не с головой, конечно. Так что, ладно, девочки мои, буду пить чаек. Вот я себе налила чаечек. Пахнет хорошо. Обожаю черный чай. Без молока люблю чай. С молоком не пью. А я потом вам... Нет, давайте я вам сейчас еще кое-что покажу. Вот у меня штатив такой, он не держит. Девчонки, смотрите, что у меня есть. Паспорт СССР. Советский еще паспорт у меня, видите? Я вам покажу. Так, у меня здесь первая страница. Что? Это же у меня вот он в обложке, да? Вот. Мы тогда когда-то давно покупали обложку. Ну, я покупала, да? Вот. И вставляла свой паспорт вот сюда. Вот, смотрите, девочки, есть еще у кого-нибудь такие паспорта? Нет? У меня есть. СССР паспорт, прикиньте. Смотрите, какой почерк шикарный. Вот. Имя, фамилия и отчество мое. Сейчас я вам покажу, какая была в 16 лет. Смешная. Вот, смотрите. Вот, почерк мне вообще нравится. Вот этот вот. Вот. Прям все вот написано. 30 января 1971 года. Поселок Мангышлак Муналинского района Мангышлакской области. Национальность немка. Там была я всегда фашистка, а здесь, блин, русская стала. Представляете? Ну, классно. Так, отдел внутренний, отделом внутренних дел Муналинского района, тра-та-та-та-та, январь 87 года получила паспорт. Представляете? И смотрите, как на казахском тут пишет немеса. Немец. Вот такая я была в 16 лет. Вот, смотрите. Ой, смешная. Но я вот иногда на себя смотрю, что я вот как бы не поменялась, а вот так лицом. Не знаю. Ну, конечно, повзрослела, постарела, может быть. А так, чтобы так вот, чтобы сильно я изменилась, а в лице тоже нет. Вот. Смеяться нельзя было. Так, что у меня здесь? Так, здесь вот когда мы с Витькой расписались. 2 июня 95 года Копосов Виктор Анатольевич. Вот, 65 года рождения. Взяла его замуж. Тут у меня 2 детей как раз записаны. Радмила моя, она была на моей фамилии. И Катерина. Радмила родилась в 89 году, Екатерина в 94. Вот, смотрите, прикольно. Я
Где-то у меня еще свидетельство о рождении есть. Вот, а это моя прописка. Так, здесь вот у меня, мы жили когда с родителями, это в 40. Тоже там станция Мангышлак. Это все у нас, знаете, город. Вот. Раньше Шевченко. И получается, что вот в 42-м доме жили. Потом я переехала. Одна уже жила в другом доме. Потом в другом доме. Потом опять переехала. Короче, я как это была. И в итоге мы переехали с Витей в 94-м году. Смотрите. Свердловская область. Поселок Юшала. Это когда мы туда приехали? Так, улица Новостройная, что ли, не знаю. Без очков вообще ни черта не вижу. Ну, в общем, прописаны были там вот. Прожили целый год в России. И мы так оттуда и не выписались, представляете? Мы же уехали. Так, что здесь еще? Тут какая-то печать, я не знаю, что за печать. Так, ну здесь вот группа крови. Вот такая у меня группа крови. Первая. Вот. Город Шевченко. Мой раньше город назывался Шевченко. Вот, а это что такое? Полис выдан. Это нам, наверное... Да, это я когда... Я же в России Катю рожала. И получается, там же про какой-то медицинский полис нужен был. Или полис, не знаю. Ну, в общем, был выдан. Мне говорили, вам надо русское гражданство? Я такая говорю, зачем оно мне нужно? Я не хотела менять паспорт свой. И поэтому, короче, вот так вот и остался мой российский паспорт. Смотрите, каким почерком подписано все. Вот так. Поняли? Вот такие вот дела. Там была, значит, немка, а здесь русская. Да смешного, скажите. Вообще, ну прикольно, я не могу. Вот такие вот у меня. У меня еще есть свидетельство о рождении, тоже старого вида. Ну, оно ж не меняется, ее ж выдается один раз. Вот. А паспорт Витя свой паспорт сдал, потому что ему нужно было получать здесь аусвайс. А мне не надо было. Поэтому у меня все осталось. Вот так.